Огромный котел из танков, тут 95 тяжелых. Нацики, посмотрите, сколько танков. Меня истерика сейчас будет. Я запустил новую рубрику у себя на канале в Телеграме, ссылочка на него в описании. Я делаю пост. Какую идею вы хотите предложить мне, чтобы я ее реализовал в новом ролике? Очень много лайков собрал именно этот пост, поэтому встречайте сегодня необычайный эксперимент. Суть этого эксперимента будет такова: сможет ли Польша в 1939 году удержать Третий Рейх и Советский Союз, если у нее будет 1000 тяжелых танков, сверхтяжелых танков? Это старая добрая рубрика экспериментов, она возвращается на канал. И благодаря вам, мои друзья, вы проголосовали за это, эта идея мне понравилась, и я решил ее воссоздать. Ну, примерно вышло что-то похожее вот на такую вот картину, дорогие мои друзья. Ну что же, моя дорогая Польша, давай посмотрим, что из этого выйдет, потому что эксперименты. У нее на полях сражений 12 миллионов танков. 12 миллионов танков. Ё-моё, что происходит? Да мне кажется, Третий Рейх в жизни не нападет на эту страну. Там уже, наверное, нехваток по танкам. Ё-моё, поездов 400 штук не хватает Польше. Началась война между Третьим Рейхом и Польшей. И смотрите, что происходит. Польша пошла в атаку на позиции Третьего Рейха, используя свои танки. Где-то получается пробиваться, где-то не получается. У нее слишком много танков. Хочешь прикупить себе любимую игру из России, верно? Тогда в этом тебе поможет замечательный сервис Case for Gamers. На данном сайте предоставлен огромнейший ассортимент разных видеоигр, начиная от самых простых и заканчивая эксклюзивами, которые не так-то просто достать в России. На сайте вас встретит огромный ассортимент видеоигр, а также программ на различные платформы. Нужны игры на Xbox? Пожалуйста. На ПК в Steam? Пожалуйста. Доставка товара происходит очень быстро и легко, а оплата проходит безопасно. Выбираем понравившийся товар и переходим к оплате. Всего лишь несколько действий, и ваша любимая игра мечты у вас уже в библиотеке Steam. Приятной игры. Используем промокод ISKAL, который ты видишь на экране, и получай дополнительные бонусы. Сколько у тебя дивизий, Польша? Давай скажем. 630 танков! 630 тяжелых танков! Вы только вдумайтесь в это число. Польша уже потеряла 70 тысяч бойцов, когда Третий Рейх потерял 25 тысяч бойцов. Польша продолжает напрягать со всех сторон немецкую армию. Пытается она пробиться, пытается, и вроде как даже где-то получается. Самое интересное, это, конечно же, у нас вот эта вот война, которая возле Гдыни проходит. 2000 танков не хватает Польше, на минуточку. Но это, кстати, можно легко исправить, если Польша додумается уничтожить себе несколько дивизий танков. Я хочу посмотреть на снабжение, и божечки ты мой. Просто все красное. Танки не могут снабжаться по-нормальному. Польша это понимает. Польша решила построить очень много разных железных дорог. Ну смотрите, у Польши хотя бы есть первые результаты в этой войне. Она добилась того, что смогла захватить, например, Кёнигсберг практически. Ну да, начались бои за Кёнигсберг между Польшей и Германией, конечно, учитывая, что у Польши танки тяжелые. Смотрите, как они истощают вражеские подразделения. Вот теперь совсем другая картина. Ну что ж, Советский Союз начал воевать против Польши. Польша, как говорится, не жалеет ни солдат, ни танков, просто отправляет самоубийственные атаки свои танчики. Знает же, что я в любой момент могу ей наспавнить еще 1000 таких танков, да? Война у нас проходит с вами как-то вяло, согласитесь, то есть даже они Кёнигсберг не могут взять. Ведутся тут бои, конечно, сумасшедшие, но не могут взять. Пробились зато они где-то на севере Германии. Немцы такие: в офиге, что просто происходит? Не понимаем, блин, откуда у них столько танков. Буквально день назад были разведданные, что у них армия полная херня. Нету никакой бронетехники. Ребята, напишите в комментариях, как вы думаете, откуда у Польши взялось около 1000 таких танков? Как она смогла их получить, скажем так? Откуда они вообще у нее появились? Интересно же узнать, что это за шиза такая творится. Что за день до войны у нее не было столько танков, и тут бац, в Люблине просто 600 танков из-под земли появляются. Друзья мои, если вы посмотрите вот сюда, вы увидите здесь еще 500 танков. Ну, примерно вот такой шаблон у этих танков. То есть тяжелые танки, обязательно машинки, конечно же. В принципе, неплохой шаблон даже с дополнительными ротами. О боже мой, мне кажется, игра сейчас не вынесет этого. Вот они, эти танки появились. Сразу Польша их куда-то назначил. Боже мой. Сколько у нее нехватка танков уже? 5000. У нас нехватка танков 6000. По потерям Польша умудряется терять просто неимоверное количество солдат. Хотя Польша как-то умудрилась нанести потери Третьему Рейху в размере 500 тысяч человек. Мы как-то пропустили этот момент. Польша пошла атаковать советские дивизии во славу плети. Кстати, Кёнигсберг отвоевали немцы. Он был ненадолго под контролем польских танков. Польские танки, кстати,
в горах у нас херачится. Нормально, нормально. Что-то по строительству Польши, как дела? Давайте Всевышняя сила поможет Польше еще при строительстве. Может снабжение даже чуточку улучшится от такого вот моего решения, но не знаю. Пока что самое лучшее снабжение сейчас в Варшаве у польских танков, потому что здесь всего лишь один танчик находится. Потому что здесь со снабжением полная беда, особенно в каких-то Барановичах. Чисто перебор по снабжению, вообще жестко. Но мне кажется, и Польша наша так себе воюет из-за того, что у нее нехватка снабжения там просто бешеная. Но самое главное, она держится, ребята. Самое главное, Польша держится. Нехватка горючего. Они еще и без горючего воюют. Я просто представляю эту картину. Просто польские солдаты толкают танки, чтобы они стреляли, понимаете? Танки сами не ездят. Это все польские солдаты на тягачах. Вручную толкают эти танки. Толкают, чтобы они просто ехали в бой. Смогли сделать такое хорошее производство танков. А вот не додумались до логистики, блин. Ну что ж ты можешь делать? Польша уже понесла потери в размере 1 миллиона. И этот, нифига себе, 1 миллион практически от Советского Союза потерял. Ну ладно. Смотрите, я до сих пор позволяю Польше строить очень много разных узлов снабжения и так далее. Но все равно снабжения не хватает. Снабжения не хватает нашей Польше. Единственное, где порядки снабжения, это в центре Варшавы. Потому что здесь, ну как бы да. Доминион Австралии отменить ленд-лиз. Да какой тут ленд-лиз? Отправьте тяжелых танков в Польшу. Польше не хватает тяжелых танков. Прием. Нехватка танков 12 тысяч. Нас это 20 миллионов. И мы идем на Берлин. Блин, столько мемов можно сделать из этого ролика. Если вы сделаете очень много мемов, кидайте их, пожалуйста, мне в группу ВК. Самое лучшее выложим. Обещаю, отвечаю. Прошло уже достаточно много времени. У нас до сих пор продолжается битва за Польшу. Польша все пытается, норовит отгрызть себе кусочек Кёнигсберга. Хотя бы сам Кёнигсберг захватить. Они еще ни одного города не захватили с этими танками. Все провалилось. Все пошло по одному месту. Все очень плохо. То есть у Польши сейчас 1180 вот этих танков. Причем снабжение у этих танков неплохое. То есть еще хватает как бы армейских запасов 90%, сами видите. Я боюсь нажимать вот на этот театр боевых действий. 618 дивизий на этом театре. Генерала на пол-экрана нет. Пожалуйста, верните обратно. Спасибо. Поляки терпят обидное поражение от Советского Союза. Я не понимаю, как им это удается. У них же так много танков. Просто если посмотреть сейчас вот в таком вот режиме на карту мира, можно вообще не понять, что тут происходит. Танки везде. Танки там, танки тут, танки просто везде. В каждой провинции по танку. Причем в каждой провинции не по одной дивизии танков, по 10, по 20 дивизий. Кстати, у нас первые с вами результаты в войне достигаются. И что тут у нас за результаты в войне? 400 танков в сумме сейчас в Данциге. 400 танков. Божечки ты мой. Зато снабжение нормально. Советский Союз как-то умудрился пробиться на территорию Польши, и подошли они к Варшаве. Вот такие вот дела происходят. Но бедные танки в Данциге. Что же с ними делать? Что же с ними делать? А фиг знает, что с ними делать. Давайте сделаем так. Безумные ученые под Люблином переехали в Варшаву, под Варшаву. И теперь они решили создать синтетическое топливо в просто каких-то магических масштабах. Сейчас мы добавим нашей Польше топливо, которое разрабатывала Польша с начала войны с Третьим Рейхом. И посмотрим, что из этого получится. Мне даже интересно. Прошло буквально несколько часов, и у нас нифига себе сколько появилось нефти и резины в Варшаве, да? Теперь за Варшаву точно стоит сражаться. Так, и что мы с вами видим? Что теперь хотя бы у танков Польши есть горючее. Здесь тоже котел из танков польских. Давайте, парни, держитесь. Да это вообще пипец. Вот тут какая-то дичь полная происходит. Так они еще хотят вырваться из котла, они не могут. Танки, просто танки, люди, все заканчивается, все очень плохо. Советские войска, используя чисто пехотные подразделения свои, продолжают пробиваться на территорию Польши, пытаются они захватить Варшаву, но Познань потерян. Польша близка к капитуляции где-то на 50%, начинаются разные войны. О, смотрите, Советский Союз решил пойти в атаку по всему фронту, и он выбивает здесь даже танки, противника. Нифига себе. О, господи, да простят меня боги всей игры. Я не знаю. Короче, ребята, я дополнительно заспавнил Польше еще 500 дивизий.
Посмотрим, что будет происходить с этими дивизиями. Тут 500 дивизий я заспавнил, вот они в Варшаве. И Польша их даже не назначает. Они просто стоят вот здесь. А Польша все это время воевала тяжелым. Я специально держал интригу до конца. Ну, а что поделать? Я тут ни при чем. То есть, это какие технологии у Польши были, я такие технологии Польше и дал. Не знаю, кто там делал танки, напишите в комментариях. Им была поставлена задача делать танки, они делали танки. Друзьяшки, теперь мы переходим ко второй стадии нашего ролика. Скоро у Польши появятся бронетранспортеры и сверхтяжелые танки, которые она уже изучила. Не спрашивайте, как это сделали, напишите лучше в комментариях, как у нее это получилось сделать. О боже мой, я не знаю, что будет происходить, народ. Это сейчас будет полное безумие. Полное безумие. Вот такой вот шаблон танка будет у Польши. Называется он Бегемот. Польские ученые совершили очередной рывок в создании монстров. У нас теперь на поле боя Польши 40 миллионов солдат. Короче, я выпустил дополнительно еще 560 дивизий со сверхтяжелыми танками. Давайте посмотрим, что Польша придумает на их счет. Польша их даже не задействует. Их просто некуда задействовать. Эти танки помирают, стоят. Ё-моё, я создал какую-то дичь просто. Я не знаю, зачем я сделал этот эксперимент. Мне казалось, будет весело. Польша назначила сверхтяжелые танки, отправила их сразу в бой. На одном театре боевых действий у Польши уже 1019 дивизий. На другом театре, на котором сейчас я нахожусь, 240 дивизий. Просто не хочу на другой театр переключаться. Продолжаем наблюдать за Польшей и ждем, выживет ли она в этой сумасшедшей войне или нет. Блин, я Польше дал все, что она просила. Я ей дал нефть. В Варшаве там столько нефти, то есть танки с нефтью воюют. Требования у нее около миллиона в день, ну и приходит ей неплохо, то есть все запасы полные. Сверхтяжелых танков не хватает Польше уже 7000, легких танков 25 тысяч, тяжелых танков пока что хватает, и на этом спасибо большое. Грузовиков 120 тысяч, пехотной снаряги 80 тысяч. Короче, все очень плохо. Зато Польша вот производит истребители, смотрите. 20 военных заводов до производства бегемотов. Я думаю, этого не хватает, чтобы пополнить все эти растущие требования в этой технике. Теперь, я Польше сейчас создам буквально армию из 50 сверхтяжелых танков. И посмотрим, что из этого получится. У Польши теперь армия из 105 сверхтяжелых танковых подразделений. Давайте посмотрим, что Польша придумает с этими танками сделать. Пока она их только-только назначила. И вот уже пошли первые успехи. Посмотрите, как танки пошли прорывать территорию. Ё-моё, они просто скашивают дивизии противника. Посмотрите, вот он секрет успеха. Вот он секрет успеха. Дело в количестве все было. Так, но Польша пока что пробивается неплохо. Я вам хочу сказать, где-то она пробивается, где-то ей не сильно шибко получается пробиваться. Но давайте вообще посмотрим на битвы, которые у нас здесь происходят. Прорыв неплохой. Эти дивизии никто пробить не может. Данциг до сих пор держится. Опять же, повторюсь, у Польши в запасах теперь очень много всякого оснащения, особенно сверхтяжелых танков. 300 тысяч сверхтяжелых танков. Они в котел взяли тут советские дивизии и сейчас моментально их просто уничтожили. А польское наступление не остановить, как говорится. Подземные люди все-таки пришли к единственному правильному решению проблемы. Надо было делать не очень много танков, а совсем чуть-чуть танков. Но Польша, кстати, потеряла Данциг. Нифига себе! Польша перешла в такое хорошее контрнаступление по всему фронту. То есть в основном она Советский Союз сейчас кошмарит, но Советскому Союзу очень плохо. Польша, кстати, начинает выпускать свои пехотные дивизии. Решила она разбавить свою танковую армию пехоточкой. Наконец-таки это произошло. Но вот видите, Польша не очень сильно получается пробиваться на территорию Германии. Я хочу вам отметить, потому что что-то она вот тут делает какие-то попытки выбить себе обратно Катовицу. То не получается, фиг его знает. Но поляки, кстати, добрались уже до Кёнигсберга, хочу отметить вам. Во! Совсем другая картина. Вы боялись, что не пробьются. Да тут прорыв по 800, по 1000. Все получается, все вообще чики-пуки. Сейчас Берлин захватим за 5 дней. И опять же, ребята, заходите в Телеграм. Устраиваю вопросы с идеями на следующий видеоролик. И вы можете, как этот чувак, попасть тоже в начало видеоролика и вообще кайфовать. Польское наступление не останавливается. Они уже добрались до Познания, но Познань так просто не захватить, особенно когда он через речку находится, да, скажем так. Теперь Данциг в окружении польском. Польша, кстати, захватила Кёнигсберг. Франция решила привести свои дивизии в Польшу. Да, дела. Польша, кстати, пробилась и на юге. Тут сверхтяжелые танки зашли в горы Венгрии. Франция пытается держать оборону против Третьего Рейха, но сейчас Париж падет. А сама Польша пошла вот прям в такое молниеносное контрнаступление. Они, кстати, подошли практически до своих изначальных границ. Кстати, Польша решила перейти полностью на гражданские поезда. 60 военных заводов на гражданские поезда. Охренеть, как же ей не
хватает поездов. Познань, кстати, Польша себе отжала, хочу вам на минуточку сказать. Познань теперь принадлежит Польше. Польские сверхтяжелые танки приблизились к Берлину, и, скорее всего, они этот Берлин захватят. Но когда у тебя прорыв по 1000, понятное дело, захватить что угодно будет очень легко. Так, и до сих пор Польше хватает всего. У нее очень много сверхтяжелых танков, много просто тяжелых танков, 545 тысяч просто каркасов тяжелых танков валяется. Вы только вдумайтесь в это число. Берлин Польша захватила у нас. Берлин взят, и тут, наверное, все. Тут уже все потеряно для Третьего Рейха, потеряно все для Советского Союза. Но я знаю, как это исправить. Надо выпустить 2000 просто тяжелых танков, и все вернется обратно. Но не будем мешать, наверное, Польше. Ладно, ребят, на этом наш видеоролик заканчивается. Вот под такую красивую, наверное, заставку он у нас закончится. На связи был Искал, друзья мои. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и берегитесь Польши. Прикиньте, вы на нее нападете в 1939 году, а она такие сверхтяжелые танки по всему фронту. Ты-дыщ и все. Всем удачи, ребят, и пока-пока. В этом челлендже победила Польша, но спасло ее не 2000 тяжелых танков, а всего лишь 100. 100 тяжелых танков сделала свое дело.